Так, ребят, по поводу дополнительных шумов в автомобиле, да. В принципе, это, ребят, касается не только АвтоВАЗа, в данном случае Лады Гранты, да, но и других автомобилей. Потому что на BMW, даже на самых топовых, там проблемы периодически возникали с шумом. В данном случае, смотрите, слушаем. При открытии двери шум. Когда открываешь медленно, то сразу становится понятно, что это шум от резинотехнического изделия. Но когда открываешь быстро, вообще непонятно. Поэтому изначально я вдобавок ко всему смазал ограничитель, петли. Вот, естественно, это не помогло. Прислушался, и стало понятно, что скрипит резинка. Сейчас попробуем ее обработать чем-нибудь. Расскажу, что помогло. Проблема, ребят, решилась максимально быстро. Я использовал аналог ВДшки. Чуть дешевле стоит. Тряпочку из вискозы. Соответственно, просто смочил ВДшкой и прошелся. Результат. Тишина. Особенно сильно в жару скрипит. Вот такой лайфхак, ребят.